Некоторые особо впечатлительные пациенты порой меня спрашивают, может ли развиться катаракта от микроволновки. Действительно, микроволновые лучи способны вызвать помутнение хрусталика, и этим активно пользуются офтальмологи, когда тренируются на ветлабе, помещая поросячьи глаза в микроволновку, прокрутя их немножко, получают такую центральную хорошую катаракту, и на ней практикуется в освоении навыков аккумулятификации. Тут главное не перегреть, потому что глаз иногда может лопнуть. Вот. Но для того, чтобы у человека на фоне такого излучения появилась катаракта, голову надо засунуть целиком в микроволновку, и чтобы она еще при этом работала. Вот. Поэтому нет, не бойтесь, микроволновка в обычном ее применении не может вызвать катаракту у пациента.